Страшно. Мы 3 года боролись с бесплодием неясного генеза, и за 3 дня до вступления в протокол ЭКО тест показал нам заветные 2 полоски. К тому времени у нас уже нервы были на пределе, и за день до УЗИ у супруги случился нервный срыв. Ну вот и настал этот час. Сейчас я еду за Наташей, и мы едем куда? На УЗИ. 10-й родильный дом и главная его посетительница. Миссис Драматизм 2026. Я просто переживаю. Только 20. напряжение плакать хочется. Плакать хочется? Да. Да, чего? От того, что переживаю. Поплачь. Все, больше ничего не испытываешь, кроме переживания? Волнение еще. Что еще такое? Ну, так с ней живу. Тоже скоро переживать начну. Сердце вот оно. Все. Где пульсирует? Вот. Это все прошло. Один там? Один. Тоже один. Хорошо. Ты скоро будешь мамой. Померяем. Ты все так же волнуешься? Нет, я же не волнуюсь, боюсь. Продолжай волноваться. Нет, я не хочу больше.